Привет, друзья! Второй вечер лечусь от кашля народным методом. Старым проверенным способом, который, наверное, многие помнят и знают. Для этого мне понадобится одно яйцо домашнее. Мне нужен только желток. Поэтому белок мы уберем. Я уже одну порцию сделала мужу, сидит пьет. Теперь вот сама буду лечиться. Отделяем белок от желтка. Добавляем в желток чайную ложечку меда. И 1/4 чайной ложечки соды добавляем сюда, в эту смесь яично-медовую. Размешаем. Молоко, стакан молока горячего, я до кипения его не доводила, просто оно горячее, я нагрела на плите. Можно нагреть в микроволновке. Добавляем в молоко чайную ложечку сливочного масла. И подождем, пока оно там растает. Масло растаяло, и мы добавляем в молоко медово-яичную смесь. Перемешиваем и выпиваем на ночь. Вчера вот после этого снадобья я спала без кашля. Кому-то понадобится 3 процедуры, кому-то больше. Можно сделать еще и утром, но у меня не получается так, и поэтому я делаю на ночь. Вот сегодня это сегодняшняя процедура у меня вторая. Я вчера пила на ночь и сегодня. Я надеюсь, вам тоже это поможет, потому что сезон простуд наступил. Не болейте, лечитесь. Это очень проверенный старый метод. Всего хорошего!